склонилась над столом. Гусь спустился небывалый. Гном. Замерцал фонарик в вазе. Громче тикают часы. Может быть, зима в экстазе, а быть может, нет. За окном снега и вьюга. Это люди, как когда-то. Хорошо. Я Людмила Овсянникова, президент фонда «Планета Земля», поэт, автор многих известных вам песен: «Березы белые», «Иван да Марья», «Белоснежной России», «Малинового звона», «Голубого с белым» и так далее. И космический физик по своему диплому и длинному большому рабочему стажу ВКБ-1, которым руководил Сергей Павлович Королев. Я слышу небесные звуки. Для встречи, для жизни, разлуки. Должно быть, сейчас утону. Иду потихоньку ко дну. Струится поток за плечами, становятся звезды очами. Где небо, где море, земля? Мне с вами расстаться нельзя. Так где я? В каком измерении? Как будто в начале творения. Из общей живой пустоты божественно вынырнул ты. И дно превращается в небо. Что было, спекается в небыль. И солнце — двойная звезда, когда повторяется «да». Спасибо, спасибо, спасибо. Так где же меня раньше носило пространство и время и жизнь? И властно твердила «держись» в бездонной заоблачной выси. Еще не понять, не осмыслить ни сердце, ни тело, ни дух. Все то, что дается для двух. А сейчас я хотела бы прочитать два сонета. Они в паре идут у меня. Один так и называется «В белом тумане», а другой «Мой рыжий зверь». В белом тумане все вороны белые, милые, желанные. Так что ж мы наделали? Ты не со зла, да и я не со зла. В сердце застыла седая зола. Кружится снег, завивается вьюга. В белом полете не видно друг друга. Белые вороны, снежная тьма, словно навеки приходит зима, снег на висках, даже память заснежена. Только люблю я и верю по-прежнему. Где ты в просторе, крупица тепла, нас на мгновение стая свела. В белом тумане все вороны белые, добрые люди, а злое наделали. Мой рыжий зверь, и ласковый, и кроткий, лизни ладонь, полузакрыв глаза. Ручной огонь, твой жгучий век короткий, погасит несчастливая слеза. Не разъярись, не убегай из плена, листок бумажный предоставь игре. Рассыпалось тигровое полено, звериные зрачки горят во мгле. Письмо любви на языке огня, строка к строке бежит неудержимо. Огонь, с тобою мы нерасторжимы. Ты все прочел, но не предал меня. Пожар любви на пепел променяли, а впрочем мы сжигали, не меняли. Качаясь тихо, как во сне. И почему не знаю слезы? И почему не знаю слезы? Приходят светлые ко мне. Почему? Почему не знаю слезы, приходят светлые ко мне.